Многие спрашивают, как скинуть сервисный интервал, либо же замену масла на этом автомобиле марки Bit. Показываю. Заходим в настройки. То есть здесь есть раздел D-Link, или как-то так он называется. Заходим дальше сюда. И здесь есть счетчик интервала. То есть он показывает, либо выбираете сколько дней, через сколько загорится оповещение, либо же на некоторых автомобилях здесь есть в километраже. Всем спасибо, пользуйтесь.